Siin on akt, et minu filmid on võetud 12 filmi Eesti riikliku kinoarhiivi hoiule. Need on YouTube'is on kõik näha. Kui Google'is vaadata või YouTube'is vaadata, on nad seal üleval. Siin on siis minu nii-öelda autasu. Purasalu kohaliku omavalitsus märkis ära minu teinud Konstantin Pätsi mälestuse jäädvustamise ja ajalooliste sündmuste taastamisel. Nii et ma olen nendele väga tänulik. Mis seal ikka? Kus on mu pere? Täna 20. septembril 2014. aastal oleme jõudnud siis Konstantin Pätsi mälestuse jäädvustamise teemaga nii kaugele, et plaat tema mälestuskivile Purasevasse, tema matmispaigale, on siin Kurtna künas minu kodus ja kahe päeva pärast sõidab tema Purasevasse. Значит, вот в этом месте он похоронен где-то. Сейчас уже ничего не сохранилось. Ну, где-то вот здесь. Мы олеме праку сурну ай альфино не змисту. Мы и те, а тепсель, третий день, Константин Фактилат, не скопся. Кой доктор Кушева кимится, это олемает тут диаэку. Vaimahaiglas surnud Nõukogude armee polkovniku kõrval. Polkovniku auale oli püstitatud üks väike mustas kivis graniidis mälestusmärk. See on kadunud. Aga kõigi eelduste kohaselt on Konstantin Pätsi maetud siia väga lähedale. Kuskil siin võib olla 25-50 meetri raadius. Tähelepanelik vaataja näeb, et siin on kalmud, millel ei ole enam märget, selle kohta kesti on maetud. Võib-olla, et orientiiriks on ka kõrval olev aud. Vaatame seda auda. Pasri, pasmootrim, tam jis magila. Nii poetamu, poeta magilje mogut apredeliti mesta naiti puudusti. Pajam. Pajam. Салман. Да, да, да. Пожалуйста, помогите. Раздайте. Это привезли из Эстонии родную землю и поступает на одну, может быть, точно ли предполагать его могилку. Минуты из этих пяти пугарков
где-то в одном из них покоится его прах. И разница вот здесь. По упокоению хранившего его врача. Но мы тискозин холят от овощника юрат на тупе. Или мать подавля. Или ты ж мой супер. Ütles niimoodi, et tal on väga kahju, et tema isa ei jõudnud elada selle päevani, tänase päevani. Sõber oli koos oma perega kaugel külmal maal ära käinud. Aga isa ei jõudnud ära oodata, kui on öeldud välja nüüd tõde möödunud sündmuste kohta. Siis ma ütlesin sõbrale niimoodi, et Ülo, ära kurvasta, mine isa auale ja räägi isale. Räägi kõik, mis on juhtunud. Ja isa vast kuuleti. Ja mõitab. Me oleme praegu siin selle auastinka ligidel. Võib-olla ka lugupeetud Konstantin Pätt. Kuuled ka sina seda, mida ma praegu siin räägin. Ja tea ka seda, et su rahvas on ärganud uuele elule. Ja meie praegust olukorrat tunneme suurt vajadust sinu talupojaliku sitkuse ja riigimeheliku mõistuse ja tasakaalukuse järele. Sest me teame seda, et sa tegid kõik selleks, et säilitada oma rahvast, oma Eesti rahvast. Võime nüüd südame rahuga kodupoole hakata seitsma. Arvame, et kodulinn Tallinn jõuame homme viidesse. Да, как мы встретились. Я помню, что отменили вам поездку в Москву. У вас группа да, должна была быть, да? И заведующая дала группу, передала. Кому? Да. Вот. И как мы встретились? Я пришла в бюро путешествий. Вы там были. Мы сели в машину и поехали в Бурашево. Значит, вот. И мы поехали в Бурашево. Наша команда, у нас уже была команда. Там немножко запутались, но вернулись обратно и выехали в Бурашево. Там что было? Нашли тетку, которая работала, которая старая-престарая, но которая знала его. Знала. И с ней поговорили. Еще какая-то тетка там была, не знаю, кто она, может, тоже из старых. И пошли искать его могилу. Могилу, по-моему, не нашли. Доктор Кунцев, Ксения Алексеевна, который тема радиальский климатский рецепт. Чтобы вы могли сказать для характеристики президента Константина Дятского. Он был очень тяжело болен, но он очень был доступен, словоохотлив. И всегда вспоминал свою семью. Хотел видеть своих сыновей. Хотел поправиться и быть дома. Я уточняю еще, доктор, номер палаты. Номер 2 или 3? 2. 2. Спасибо. Доктор, скажите, пожалуйста, вы воспринимали Константина Петца как настоящего президента или как-то по-другому относились, как к больному? Вы определили, вы осознали, что он настоящий президент?
по его поведению он был настоящим президентом. И как человек он был, ему можно было все доверять. Потому что вчера, когда мы приехали сюда и разговаривали со многими людьми, служащими этого госпиталя, тогда некоторые сказали, что просто его воспринимали как больного по прозвищу президент. Они истину не знали, эти вчерашние люди, с которыми мы говорили. Но вы знали истину. Я знала истину. Он говорил, что я окончил юридический факультет. Я работал юристом. У меня высшее образование. И дети мои учатся на юристов. Могилу, по-моему, не нашли. Нет. Не нашли. Вот. И потом поехали домой. Вы не говорите, пожалуйста, вот эта дорога, все, сюда его привезли, оттуда везли. Нет, это другая дорога. Другая? Это новая дорога. В то время этого ничего не было, то есть они не было и ничего не было. После того, как вот Смирнов сообразил. А вот когда вы уехали, на меня дело завели в августе. И два года длилось преследование. За что? А вот там в лагере, Димасенко сидел, якобы мои ученики по научению избили там каких-то ночью прохожих. И вроде я этот плохой воспитатель туда-сюда. И дело принял ротаж очень серьезный. Я ходил на суд дня 7. Полгода следствия, всех ребят допрашивали. Приехал генерал ФСБ, дальше КГБ был, из Москвы, Коля. И занимался делом. Ну и значит, он встретился с нашим КГБ, вот им, или Тверским. И они переговорили, это мне рассказ московский. Значит, да вот там, мы поняли, что он ни при чем, мы будем спускать на тормозах. А я тогда сразу понял. После того, как я газету вот вышла, вот эту, помните, мне газету прислали? Эстония. Да, да, Эстония, да. Эстония, да. Она как большая. И меня вот прямо вот в августе и подвели. И все тихо. И они этим делом руководили. Вот приезжал с Москвы товарищ, он знал меня, этот генерал. Он здесь погасил их, уговорил. И тогда менты меня на суд, туда-сюда, еще года два вели. Причем я уезжаю во Францию, меня пускают, в Америку меня пускают с командой, чтобы то ли я не вернулся, то ли что. Вообще-то не нонсенс, чтобы выездной поезжай. Возвращайся опять, завод. И я две страдаю. Вот мы тут иногда выпьем. Я, за что на тебе наезд? Мне так что зовут. Я говорю, а пленка где? Эстонские дела все эти. Ага, а где пленка? А вот пленка вместе с камерой, значит, пришел, все вскрыты, нет ни пленки, ни камеры. Поняли? Вот в кабинете она у меня была, помните, там 24? Да, помню. И никто, ничего, мои нет, потом стали увольняться все, я стал допытываться. И же все ученики, все тренеры, мои ученики, я говорю, где эта камера, кто это был, не знаю. Вот окно выставили туда-сюда, и с концами. Я тут искал, тут приехали прям, я написал заявление, приехали, прям все фотографируют, пальцы снимают, отпечатают, мы найдем. Ну и с концами. А где камера, в школе была или где? Да, она была, это школьная. А школьная камера? Она была, федерация была. Мы Численность на школе, да? Ну, а я домой, если бы я домой принес, это будет похищение. Вы знаете законы какие? Вы же молодой, не помните? Вот в эту. Надо опуститься за эту дату еще на лет на 7. В 75-м году, да, у меня были покровители очень сильные. И меня вообще-то готовили, значит, серьезно в структуры верховной власти. Да. Я был очень такой авторитетный, прославленный. Мне тут депутаты. Сначала я поработал секретарем обком партии, потом идти в ЦК. Мне тогда было 32 года, 33, когда все это началось. В конце концов, меня в 75 году заводят дело в сентябре. Звание снимают, арестовывают, держат 6 месяцев. В одиночке везут психушку, психиатричку, как вашего президента. Московский товарищ, который, ну,
вверх против, ну, значит, то есть против это дело. Руденко был прокурор СССР, он продляет мне одно за одним это следствие, 6 месяцев, еще 3, да, а судить-то не за что. За что? Что я сказал, что Ленин преступник, что революция откинула Россию на 150 лет назад, что этот режим преступный, и Ленин был просто балбес, потому что равенства не может быть, потому что мать природа, женщина, вот, большой, она рождает, и академик, и все должны жить по уму. Да. И утопия социализма, это есть утопия. Это еще английский этот филолог Оуэн это делал, все у него коммун завалились. И это вот так вот мы едем, так, и там один был студент, он стукач. За границу я его посылаю в Португалию, а их вызывали в КГБ. И вот в конце концов, туда-сюда, и меня протянули до 91 года. Пуч. А я, у меня еще дело ведут, мне продолжают вызывать туда-сюда, то закроют, то опять, работать не дают. Я тут волнуюсь, мне приезжает это журналист, я за рубеж выезжаю, боюсь, сейчас конец пробьет, да он уголовник. То ли, чтобы я не убежал, то ли что, не знаю. Да. И так до 91 года тянулось. И так что у меня к Ельцину, например, существует даже вот бытового, человеческого. Вот он не бросил меня. Почему я должен поступить как подлец? Со мной же никто так не поступил. Поэтому я считаю, вот он, ваш президент, он святой мужик, мученик. И его надо, конечно, вести борьбу, чтобы он был канонизирован в церкви, как святой, я считаю. Это уже задача. Кто? Ваш президент, который здесь похоронен. А. Поэтому журналистам должны... Мученик совести, чего говорить-то? И хорошо, что вот врач... Помните, как она? Ну, она раз так они хоронили, как они в одежонку тащили. Это же хоронить было не в чем. Они его похоронили в костюме. Да, там еще один летчик, помните, был? Вы помните хоть? Ну, летчик один умер с ним, полковник. А, это рядом, как будто. А да. камня уже не оказалось. Да? Да. Она рассказала, что его пенса похоронили рядом с умершим полковником. Да, полковнику да, установили камень маленький. Ну тогда уже ровное место было. Мы не находили никаких этих самых камней. Там только береза напомнит. Помните, раз и бород, да, поляночка. То есть это люди были, они все знали, кто это такой, и похоронили по чести, по совести. Одели его хорошо, принесла там у кого-то умер, у нее остался костюм, тот или погиб там, у нее костюм остался, и одели этого президента в костюм. Хороший, похоронили его, как по честь. Это нам рассказывала. Какие-то тапочки там, да, одели. Помните, нам врач рассказывал? Да. Гусева, она хоронила. Это Гусева добилась этого, да? А? Это Гусева добилась этого, да? Да. Вот она рассказывала, как хоронили, все, да, как он это. А если бы не она, просто как и других могли бы просто бросить? Нет, ну она говорит на пленке тут, что она обратилась тогда к руководству и говорит, у нас умер президент Эстонии, как похоронить? Вот. И те сказали, что сколотить тогда гроб и по-нормальному опустить туда. То есть я хочу сказать, что все-таки вот при всех, как-то вот пусть наш народ, он как-то дикий есть, подлые, блин, такие, вот, суки, они вон еще в власти все собрались. Были хорошие люди, которые помогали. Мы возлагаем цветы на могилу. Врача Гусева и Ксения Алексеевна, которая помогала в свое время, то есть в 1988 году, нам при розыске и обнаружении, нахождении последнего места это прилетает. Самолеты, которые мешают нам, нашему... Ксения Алексеевна Гусева, которая помогала нам при розыске могилы нашего 22 года спустя. Мы приехали, мой напарник Вальдер, с которым мы приезжали в 1988 году, уже тоже умер 6 лет тому назад. Я благодарность Ксении Алексеевне, приехав в Россию, в Урашево, чтобы возложить цветы на ее могилу. Спасибо, Ксения Алексеевна, за неоценимую помощь эстонскому народу и эстонскому государству. Песя Укс Лахти. Песя. Сел Нукс Н. Седа Иса Лахти.
Сапкил, Иса. Замечательно. Я хочу немножко пояснить, каким образом мы здесь, я именно непосредственный участник всех событий по поиску, по, ну, говоря юридическим языком, эксгумации президента, да, значит, будучи главой местного сельского совета в те времена, вот, неожиданно приехала делегация, как и сейчас, неожиданно приехали товарищи, да, с этими вещами, да, и, в общем, так как вообще весь СССР был в подъеме, я так прекрасно понимал, о чем идет разговор о поиске. Ну, все, что вы говорите, это действительно было подтверждено и той подъездкой. Да, это было подтверждено. Они пошли по вашим стопам, нашли те же документы, они нашли свидетелей, те, которые говорили, да, действительно, здесь лежал больной, и почему-то все его назвали президент. И, ну, мы думали, что это кличка такая там, да, человека, да, который находится. А оказывается, он настоящий президент, потом только это перевод, если действительно. И весь местный персонал думал, что его называют президент, потому что, ну, такая, у него такая вот есть кличка такая, да, среди больных. Значит, вот, и не вспомнили люди приблизительное место захоронения, приблизительное, когда в те времена, ну, оказывается, вы это заранее, ну, я как-то в тех временах как раз и не участвовал, вот, а все остальное, то, что приехала эстонская делегация, то привезли лабораторию с собой, привезли внука Константина Пяца для, наверное, каких-то генетических вещей. Это действительно было. Вот. Единственная проблема была с разрешением на эксгумации, с разрешением на поиски. Конечно, Советский Союз времена, понятно, никто бы ничего не дал. И единственный человек, который мог как-то разрешить это был вот глава администрации местного сельского поселения, на которого можно было и сослаться, так как все остальные органы сказали нет, по всей видимости. Вот, и представитель делегации зашел, и обсудили мы с ним спокойно этот вопрос. Я сказал, что ребята, ну что я могу сказать, я понимаю, что это ваш очередной флаг, очередной, так сказать, будет. Да и потом человек действительно должен быть, если это возможно, перезахоронен на своей исторической родине. Ну и взял грех на душу, разрешил, так сказать, ее начинать поиск. Хотя было, конечно, все это неправильное дело прошлое. Ну, правильно, в смысле, неправильно без документов, а чисто по-человечески, конечно, это было абсолютно правильно. Тем более, что археологи, которые участвовали, наверное, в этих поисках, они аккуратно каждую могилу обустроили, все аккуратно сделали, потому что там был, ну, полный бардак, по-русски говоря. Находили даже по два, по три человека в одном захоронении. Да, это действительно было, ничего об этом говорить, значит, мы все это дело там обустроили, сделали, поставили таблички, которые могли, что это было. Вот. И в каком-то из этих захоронений был найден останки, и вот они определили генетическим кодом, что это действительно Константин Пяц. Ну, делегация уехала, после чего приехала все представители всех наших органов, господи, пришлось мне сработать, тут же вылететь. Да, со всеми остальными это, ну, так сказать, спокойно обошлось, потому что, я так понимаю, что помогла перестройка, потому что тут все было уже не до меня, если бы, и я, так сказать, не сопротивлялся, не говорил, хорошо, если вы считаете, что надо где уйти с работы, то, конечно, я уйду. Если нехорошее дело, Бог вести меня лучше, моли спастись от души его. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молимся, услыши, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о упокоении раба Божия Константина, и уже проститесь ему всякому прегрешению, вольному же и невольному. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Якогда Господь Бог учинит души его, где же праведнее упокояются. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, милости Божие. Царство Небесное, для оставления грехов Его, у Христа бессмертного Царя и Бога нашего просим. Подай, Господи, Господу помолимся, Господи, помилуй. Яко Ты есть воскресение, живот и покой усопшего, право Божие Константина, Христе Божий наш, и Тебе славу высылаем.
То есть земля-то есть, земля-то ты дешевле. Если мы помнили это, меньше будет разделений, чтобы человек искал Царство Небесное, тогда душа человеческая, она всегда как-то ближе. То есть вы помните, сюда приезжаете, мы здесь его помним, поминаем. Дай Бог, чтобы, конечно, и в этом смысле было всегда у нас с вами и в Эстонии. Тем более, кстати, мой дед в Эстонии погиб в 1942 году. То есть именно это была связь, что там наши лежат, здесь первый ваш президент лежит. Что здесь мы помним, дай Бог, чтобы вы там помним всех наших почивших. Спасибо всем Господу, всем здоровья. Minä ei tahavel makama jäätä, tänä vei makaka vel. Kiisu käib õues, tuul tuhiseb mööda, taevas ei makaka vel. Askeldab alles, ei taha uinuda veel. Autod ei maga ja hüüavad mulle tut-tut-tut-tut-tut akna.